Добрый вечер, уважаемые пользователи портала somo.de.ru Сегодня хотел бы обратиться к вам в видеообращении то есть, как бы, в доказательстве вот, того, что все изменения и все новости, которые будут в дальнейшем публиковаться, и не только, то есть будут отличаться ну, по своей структуре, и не только, то, ли, то, то бишь, будут значительные изменения, которые я хотел бы вам рассказать. Но про все вот это давайте начнем по порядку. Вот, смотрите, доказательство того, что вот администратор хаос, то, адми, ну, то есть, собственно, я администратор, да, начнем с самого начала. То есть, смотрите, ребят, да, мы создали складчину вот по поводу программы x -Rumer. Да, программа хорошая, все идут, то есть как бы люди складываются, все. Я буду говорить по простому, потому как особо нету какой-то напечатки или прорисовки текста. Я сейчас нахожусь дома, да, у меня такой кипиш, но, но, все же я вам э, поясню всю ситуацию, в чем, что и как, э, потому как э, это важный момент э, и много кто-с пользователей хотел бы узнать, э, что к чему и как. То есть смотрите, создали мы складчину это не просто так складчина вот типа как сбросились люди, да, э, и э, ну вот мы по 10 долларов сбросились и мы ничего не получили. То есть смотрите самый самый основной момент, который люди сбрасываются, вот пишут сообщения, то есть, конечно же, это для нас важно, но не думайте так, что кто-то вас там в чем-то бросит или там кинет, как говорится, по обычному, или то есть будет какой-то развод, то есть тут схема настроена в следующем. Вы сбросились, мы делаем. Я буду делать это не один. Понятное дело, что эта тема не не так, не так уж и сложная, но не такая уж и простая, потому как программа программы есть свои определенные методы защиты, которые мы обойдем, но тут есть свои моменты я на данный момент я не могу вам раз, разглашать как оно, и что, и к чему будет. Потому как э, определенный момент заключается э, в следующем. Если, если же на данный момент, э, если же, э, то есть как бы э, сейчас мы расскажем э, всю вот как бы фишку, скажем так по-простому, в этой истории потому нету нигде гарантии что на нашем ресурсе зарегистрируется кто-то с официальных разработчиков и потом в дальнейшем не будет как говорится ставить палки нам колеса потому мы остерегаемся и в связи с этим все продумали и все будет просто давайте сделаем так первое что бы я хотел попросить все комменты по поводу сомнений или, или чего-то э, вы пишите в личку. То есть я как бы не заставляю никого там слаживать. Ну, вот вы, э, вы вот подумайте. Ну вот э, кто-то вас за, заставил сбросить э, там, э, деньги, дали что-то такого. Нету такого смысла, что просто вот взять и сбросить, то, э, то есть что вас кто-то заставляет. Э, вы сбрасываетесь на свой страх и риск. Но. но заметьте, но со своей стороны мы обещаем адекватную поддержку. Если все получится, а оно получится. Просто самый главный момент, который будет в конце складчен, это чтобы все складчики в течение дня сделали элементарную элементарную комбинацию, которую мы попросим. То есть тут даже сделает ребенок, обычный ребенок. То есть тут вот в чем проблема. Тут даже это не проблема, это просто нажатие нескольких клавиш. В этом э, заключается вот вся сложность. Я не могу вам на данный момент сейчас рассказать все, как оно будет, потому что это все касается дела, которое даже не дела, это так можно сказать, это все касается момента, который не применялся по поводу вот этой программы. То есть человек купил программу, и никто не знает, как сделать так, как мы сделаем, а мы применим совсем другие моменты. Это же, конечно, буду делать не один я. То есть будут делать еще люди. Но вы должны иметь терпение. То есть, если мы складываем... Вот, вот вы сложились, да? Там, на данный момент, вот сейчас, э, у нас есть в 10 человек. То бишь по 10 долларов это 100 долларов. Плюс я вложил лично своих 100 долларов ради того, чтобы помочь ресурсу и вообще, то есть чтобы вы получили быстрее эту копию. Самый главный момент, который, что, как я написал, там э, в правилах, да, что при любых раскладах, даже если бы что-то не получилось, а оно получится, я в это верю, искренне верю. Потому как я не один, еще есть люди, которые помогают мне в этом. Э, вы в любом случае получаете плюсы. Потому что, э, как первое, э, мы закупили аккаунты, на приват, э, то есть приватные VIP-аккаунты, которые стоят немалых денег. То есть это все было закуплено заранее нами, но сейчас мы проводим такой мини-тест, чтобы нас там не забанили. То есть, грубо говоря, с 5 -го числа вот следующего месяца э, все, кто входит в группу складчик, будут получать максимальный результат с этой группы, ребят. И не так, как бы это просто слова. Они будут получать приватные базы, приватные программы того, что вы никогда в жизни не купите за эти 10 долларов, даже за 20 и 30 долларов. То есть, если даже вы вложите 30 долларов, вы нигде из этих порталов, где мы будем скачивать, ну, грубо говоря, сливать информацию, не получите этой информации. Потому я попрошу э, относиться адекватно. Это касается не всех групп, которые входят. Э, не всех людей, которые входят в группу складченно. А есть такие люди, которые вот, бросили 10 долларов и пишут, вот мне, к примеру, сегодня, я не буду обобщать это все, но некоторые люди пишут, вот я вложил 10 долларов. Почему так долго сплачено? Зачем такие вопросы? Если такие вопросы будут, я прошу вас, не входите в складчину деньги, тогда да, в таком случае возвращаются. То есть вы вложили 10 баксов, э, спрашиваете какие-то вопросы, которые нелогичны, которые вот я вложил, я хочу завтра получить в складчину Я таким людям просто буду возвращать складчину и просто буду э, не, не так как бы Я вернул деньги. Вы вышли складчины, вы будете обычным пользователем, пожалуйста, я же никого не заставляю. Давайте будем как-то адекватно к этому относиться. Это не всех касается, но, но уже из тех людей, которые вложили, 8 человек вышли складчины. Мне не нужны люди, которые будут при своих 10, 10 долларов, это не деньги. 10 долларов э, вы зайдите на, вы сами понимаете, что есть ресурс, складчик, на котором вкладывают деньги. Люди вложились, купили, получилось, не получилось. Все, деньги не возвращаются. Но я так не хочу. Мы создали какую-то основу, создали ресурс, который дает возможность получить вам много хорошей, платной информации, бесплатно. И так и будет продолжаться. Давайте сделаем так, чтобы вот эти моменты по поводу глупых вопросов. Я вложил, я хочу получить завтра. Я вложил, я хочу получить после. Давайте оставим на потом. У нас есть, смотрите, у нас есть четкое число. Начало складчины, окончание складчины. Если будет раньше, если будет собрана раньше сумма, я с удовольствием и не только я, те ребята, которые помогают, то есть реверсеры, которые э, занимаются непосредственно кодом, так же как и у меня есть знания, мы сделаем раньше это. Но нужно терпение. Помимо этого, если бы даже что-то и не получилось, с 5 числа все, кто входит в группу складчина, то есть с пользователей складчик, который имеет статус складчик, он будет получать все программы, которые я продаю все будут получать бесплатно. Один раз вошли, получаете бесплатно, постоянно, на нашем сайте. Помимо этого всего, хотелось бы отметить такие моменты. В окончании складчины все будут введены в курс дела. То есть, мы выберем два или один день, желательно один. Что нужно будет проделать всем, кто входит в складчину, а это пять шагов, которые вам обеспечат полностью работоспособную версию x румера И чтобы вам кто не говорил, что он не будет работать, или это какая-то туфта, я скажу прямо, хотя на нашем ресурсе запрещено там выражаться ненормативной лексикой или так далее. Но я скажу прямо, мы приложили к этому максимум усилий. И если вы сделаете все, что мы вас попросим, а это всего лишь 10 минут, 10 минут, заметьте, 10 минут комбинаций, которая сделает даже школьник, обычный школьник, вы получите эту версию. Поэтому, как бы суть в том, ребят, э, самая большая просьба э, иметь терпение и задавать адекватные ну, вопросы. Потому как я понимаю, у всех есть разные вопросы. Все сомневаются, потому что кто-то вложил, кто-то не вложил раньше в сплаченную, у кого-то не получилось. А не получилось не потому, что вы такие, а потому что к вам так отнеслись. Наш ресурс относился к людям с позитивом и будет относиться. То есть вы получите при любых раскладах поддержку. Даже бы если бы случился полный апокалипсис или кто-то бы заранее с реверсером, что маловероятно, так как люди доверенные, слил бы версию x румера вы бы все равно оказались в плюсе. К примеру, Давайте так. Я наведу пример. Вы думаете, что вот эти базы, которые сливаются сейчас просто в паблик, они, думаете, просто так сливаются? Эти, эти базы, эти базы сливаются с хороших игровых ресурсов. И заметьте, есть такие порталы, я не буду обобщать, но эти Э, про эти порталы вы узнаете в личке в личном сообщении именно группа складчина я вам дам ссылочки да, и дам десятки таких сайтов которые сливают отсюда информацию берет за то что к ним регистрируются такие как люди э, которые не знают про наш ресурс и просто продают ту информацию которую мы сливаем тут бесплатно разве это справедливо? Мы тратим деньги, мы тратим ресурс, мы тратим знания, но мы тратим для вас, а они берут за это. Потому в меру этих несправедливостей те люди, которые вошли в группу складчик, они получат максимум и вся информация, которая будет ценная, то бишь это граберы, это парсеры, это спамеры, это Кодеры это вся весь софт, который от меня, и еще от людей, которые занимаются помощью э, во благо нашего ресурса. Вся информация будет доступна только для группы складчина. Да, будет информация и простая которая будет э, опубликована для обычных людей, ну, то есть для людей, которые просто привыкли, у которых выработанная привычка зайти на ресурс, да на наш, и просто скачать информацию без всякой помощи, без всякого вклада, просто зайти и скачать. В таком случае они будут скачать то, что не под хайдом. Для вас же будет сделан хайд. Начиная с 5 полноценно с 8 числа следующего месяца, группа складчина, это особая группа, но, но первых 40 человек, которые войдут в эту группу, я обращаю ваше внимание, первые 40 человек, они будут иметь особые привилегии, так как первых 3 складчины после X румера для них будут бесплатны. Да, это может быть громкие слова, но они будут. То бишь, если, к примеру, мы э, хотим сложиться на программу QuickSender, которая была у нас на ресурсе, но уже она перестала работать за счет нашей администрации и еще некоторых пользователей именно реверсеров и которые люди которые очень приближенные к администрации мы покупаем эту программу и для группы складчик делаем бесплатно бесплатно но заметьте каждый логин на сайте он уникальный и он для нас важен. Потому мы для этого, за этим следим. Если вы получите любую программу после экструмера бесплатно, она будет пришита по некоторым параметрам. Вы же будете пользоваться ее без ограничений, бесплатно, без ничего. Но если кто-то с группы, с попробует слить программу, ребят, вы меня извините, но я считаю, это будет справедливо, он будет забанен. Потому как почему должны, к примеру, 40 человек складываться, да, а 2-3 человека слить всю в сеть и должны страдать все. Я считаю это несправедливо, и потому наказание будет соответственно. Еще один момент. Как вы заметили, наш на, наш ресурс много досили, да, были досатаки, и они здесь и не прекратятся. Но я хотел бы заметить, точнее, как обратить ваш акцент на то, что э, как мы работали, так и мы будем работать. Наш ресурс не закроют, Попытаются закрыть. Мы переедем на другой домен. попытается задосить. Мы придумаем новую защиту. Но как вы видите, с 2012 года э, был один момент, который ресурс не работал 3 месяца. Это не за того, что просто у кого-то ресурсов больше и они нас задосили. Просто что. Э, не было такой поддержки пользователей, как сейчас. То есть вы можете посмотреть, мы работаем с 2012 года, сейчас 2015, как все знают. Потому максимальную поддержку мы уже оформили себе. Помимо этого, э, все аккаунты, которые э, начиная с 8 числа, это, это уже официальная информация, все. Э, то есть э, все э, люди которые входят в сплаченный свой человек ну, просто там разные э, параметры э, то есть для перебивания но э, группа складчик полностью полный доступ к ресурсу без всяких ограничений и вы увидите в чем разница потому как бы рисковать не рисковать решать вам но вы получаете максимум то есть даже при самых худших раскладах вы будете качать такую информацию, которой нет ни на одном ресурсе. Она точнее есть, но за 10 долларов, даже за 20 и за 30 и за 40 вы ее не купите. Некоторая информация сливается лично мной, особенно базы. Некоторые базы это процентов 30, которой нет в паблике, нет в привате ее качают с этого ресурса и добавляют в паблики, в приваты это. И я считаю это несправедливо. Потому все, кто сложились, все, кто попали в складчину, особенно те, которые первых 40 человек, они получают максимум от нашего ресурса. Решил снять это видео, видео потому, как ну поймите меня правильно, вопросов много возникает. Вот смотрите, недавно я только удалил сообщение, как уже 80. Но я не могу, ребята, вы поймите правильно, я не могу отвечать на такие количества. Смотрите, 80 сообщений, это, это вот, ну, грубо говоря, прошло 3-4 часа и уже сразу. Ну, да, посещаемость, посещаемость не такая большая, но вы поймите одно еще же идут закладок закладок ну, идут, получается люди с закладок пишут которые неравнодушны и да спасибо вам что вы такие есть но, но на ресурсе должен быть какой -то, какой то порядок понимаете И я понимаю и складчиков и обычных пользователей но, но просто группа те люди которые заинтересованы в нашем ресурсе они войдут раз и навсегда в нашу группу и мы будем всегда им помогать. Если еще будут какие-то вопросы, я всегда с удовольствием на них отвечу. Но одно попрошу. И это основа. Основ на нашем ресурсе. Если вы сомневаетесь, если вы после того, что я вам сказал, если у вас есть сомнения, если у вас есть какие-то, ну, скажем так, не сильно стопроцентные мысли, можно так даже, это может и сказано не совсем правильно, но э, то есть у вас есть даже мельчайшее сомнение, я вас в этом не прошу, не заставляю. Не хотите получать информацию, не получайте. Те, кто хотел, он сбрасывается, и кто будет сбрасываться, он получит максимум. Те, кто не хочет, будет качать просто обычную информацию. Я все сказал. Всем спасибо за внимание. Мы всех ваш, мы всех вас ценим и всегда будем относиться адекватно. Но факт остается фактом. Кто с нами, тот с нами. Кто не с нами, есть тысячи разных ресурсов. Но после, когда наступит восьмое число, вы посмотрите информацию, я вам именно складчиком, заметьте, складчиком, предоставлю информацию, вы посмотрите базы, посмотрите программы, куда они сливаются, кто слил. И потом посмотрим, кто был прав. Но, увы, э, это ну, не акция. Э, после 23 февраля набор в группу сплачей будет ограничен. Увы, да, будет, но будут приниматься только люди адекватные и опытные. Вы нас поймите правильно, до 23 числа следующего месяца принимаются все. В дальнейшем мы не можем набрать группу, которая будет как бы тысячами, сотнями, э, и, э, с этой, и с этой группы будут выпадать 10, 20, 30 недовольных людей. Давайте все-таки соберемся мыслями и подумаем логично, что за этих 10 долларов, что на экструмер, вы получите в разы, в десятки разов больше. При этом, при всем, что мой вклад... И все, вся группа складчик получит стопроцентное э, подтверждение в виде э, видео скриншотов и обычных скриншотов, что я вложил лично со своего кармана 100 долларов в эту сплачивание. Спасибо всем за внимание. Э, с вами был Хаус, администратор портала Zonadelie.ru